Скажи спасибо перед сном за то, что ты имеешь дом, за то, что есть чего поесть, за то, что есть куда присесть, за то, что у тебя есть друг, за то, что верен твой супруг. А если друга, мужа нет, тогда за то, что видишь свет. Чтоб видеть свет, нужны глаза и слух, чтоб слышать голоса. Глаза на месте, есть и слух. Скажи спасибо, что не глух. Еще спасибо двум ногам, что ходят всюду тут и там. Есть люди, что живут без них. Ну что, счастливчик, ты притих. Я соглашусь, что есть бардак, что в жизни многое не так. Но все же, ты подумай, взвесь, цени, что есть сейчас и здесь. И прежде чем ложиться спать в свою уютную кровать, ты вспомни, друг мой, об одном. Скажи спасибо перед сном.